Всем привет! Сегодня небольшой лайфхак, как бесплатно заставить работать экшн-камеру Sony со стабилизатором FEIU G5GS и при этом записывать звук. Дело в том, что производитель заявляет, что этот стабилизатор работает только в Aquabox. Тут возникают две проблемы. Первая – это отсутствие звука, так как микрофон и камера надежно закрыты Aquabox. И второе – это то, что лишнее стекло Aquabox снижает качество вашего видео. На сегодняшний день существует несколько вариантов, как заставить работать стабилизатор без Aquabox. Значит, первый вариант – это установить защитную крышку Sony AKA MCP-1. Она стоит больше 2000 рублей. У меня рука не поднимается купить этот кусок пластмассы, который также будет снижать качество видео, так как лишнее стекло, ну и все такое вытекающее. Так, следующий вариант – это купить дополнительный груз с винтом с резьбой на 1,4 дюйма на Алиэкспрессе, рублей за 600. Но опять же, это колхозный вариант, да и платить 600 рублей за кусочек металла с винтом как-то, не айс. Следующий вариант – это с помощью болгарки, напильника, скотча заколхозить какой-нибудь дополнительный груз и прикрутить его к стабилизатору. Опять же, этот вариант требует денежных, и временных затрат. Еще вариант купить дополнительный Aquabox, просверлить в нем отверстие под микрофоны. Но опять же, это дорого. Aquabox стоит от 3000 рублей. И качество видео пострадает из-за дополнительного стекла, опять же. Я же расскажу вам, как без дополнительных вложений сделать так, чтобы экшн-камера Sony работала со стабилизатором FEIU G5GS и при этом писала звук. Так, попробуем включить для начала экшн-камеру без Aquabox. Начинается вот такая вот лютая вибрация, то есть ни о каком записи видео не может быть и речи. Так, собственно, наш Aquabox. Так, берем, открываем защелку. Снимаем крышку. Тут мы увидим такой вот пластиковый язычок, который держит крышку и не дает ей потеряться. Мы его снимаем. Снимается легко, тянем на себя просто-напросто. Он достаточно твердый, ничего не сломается, не волнуйтесь. Вот сняли. Вот и все, что нам нужно сделать, собственно. Язычок остается внутри, он нам не будет никак мешать. Защелка тоже не помешает нам, потому что она будет прижиматься с платформы стабилизатора. Так, собственно, помещаем камеру в Aquabox. Пластиковый язычок убираем внутрь. И застегиваем эту застежку. Так, без передней крышки у нас камера немножко болтается, так как есть зазор небольшой между корпусом Aquabox и камерой. Собственно, вот такой вот люфт. Так я решил эту проблему достаточно легко. Сложил несколько раз листок бумаги, и засунул в промежуток между Aquabox и камерой. Вот и все. Собственно, никакого люфта нет. Так, чтобы камера не выпадала вперед, запихиваем наш листочек.
Берем обычную резинку для денег, ну или любую другую резинку. Обматываем вокруг камеры несколько раз. Получается вот такая вот конструкция. Камера сидит достаточно крепко, никуда она не ерзает. Микрофон и индикатор у нас не закрыты. Сюда же можно поместить ветрозащиту под эту резинку. Какой-нибудь поролон или кусок чего-нибудь. Собственно, вот у нас достаточно надежно все закреплено, ничего никуда не ерзает. Так, собственно, помещаем камеру на стабилизатор. Все, у нас конструкция вот так вот выглядит. Включаем стабилизатор. Вот, собственно, у нас первый режим, Pan Mode, режим горизонта. То есть камера, как бы я ни крутил ее, она находится горизонтально. Так, следующий режим, двойное нажатие на клавишу, это режим следования. То есть камера следует за моей рукой. Двойное нажатие на клавишу, возврат в предыдущее меню. Трехкратное нажатие, это у нас режим селфи. Опять возвращаюсь в предыдущую функцию. Так, дальше у нас следуют полевые испытания. Смотрите видео. Кому понравилось, ставьте лайки. Кому не понравилось, ставьте лайки. Подписывайтесь на канал. Пишите комментарии, вопросы. Скоро выйдет видео про основные функции стабилизатора FEA G5JS. Всем спасибо, всем пока. Смотрим видео.